Faith, I'm scared. I'll run for you, Dogen. But Noah can't know. You owe me a lot of script, Faith. I expect you to deliver on your promise. Every new day holds a promise. Waste it or spend it advancing yourself, furthering your prospects and your career. As a future employee of a corporation of your choice, your possibilities are infinite. The key to success lies in unlocking your inner potential through hard work and relentless dedication. As an employee, you are expected to perform at the top of your abilities. Last day, huh? And you constantly strive to excel. I thought we'd keep you here forever, Leech. Work is rewarded. Maybe you'd like another 3 months. Laziness punishes. It would be so easy. Personal freedom comes at a price. Come on, let's go. We got a full day ahead. Our great society expects every employee to contribute to the corporation of their choice. Has served a 12-month sentence, to which 9 months were added for several incidents of insubordination. Deemed ready for conditional release. Now, if it was up to me... Policy exists to keep you safe. Be wary of policy breakers in our midst. Upon release, you must seek immediate employment and will be monitored through your grid link. If you do not find employment within 14 days, you'll be relocated to a Greyland facility. Do you understand these conditions? Just get me out of here. Work hard and you will be rewarded. Dressing rooms to the left, Leech. And you will rise to high caste level and enjoy riches well deserved. Dogen sends his best. Enjoy your freedom. To our fair city of glass. All the major corporations operate here, and so there should be ample opportunity for you to find new employment and lead a happy and productive life. You have been given a rare second chance. Make sure not to squander it. Reformed employees. В общем-то, всем привет, мои дорогие друзья. Это офигенная игра, и, собственно, это вторая часть. В каком-то смысле некий перезапуск. Мы видим, как здесь все сверкает, как здесь все круто. Город снова живет красками. Закрытые двери теперь красные, да? Follow me. А может в автобус? Или за тобой? А что будет, если я в автобус пойду? Wait your turn, employee. Ага, типа меня не пускают, да? Ну ладно, не хотите, как хотите. Я пошел тогда с этим чуваком. I'm Icarus. Noah sent me. You could be anyone. Well, you'll just have to trust me. Here, take this. I want to get off the streets. A beaten? But... Put it on. We need to get you connected and calibrated. I know no one's eager to talk to you. One take is all it takes. What the hell? Come on, we need to get moving. Just, Whoa, whoa, whoa. Ah, there's something wrong with this. Боже, как много голосов. Что-то определенно не так. There you go. You're off the grid. Now they know you're gone. Time to get off the ground. А до этого мы с тобой чем занимались? Ну ладно, побежим за ним. Так. Удерживает спейс. Оп.
выдерживает спейс. Ясно, понятно. Потихонечку вспоминаем, как и что. Так, а ну, получай. О, смотрите-ка, стало круче. Раньше не так было круто. Теперь показывают вид от первого лица, так сказать. Так, а на что нам, собственно, дальше-то куда? Так, понимаю, нам дверь... А, да, вышибать дверь на эту кнопку, я забыл. Давно не играл, простите, ребятки. Cutting your grid link makes you a fugitive, but we plan for this. Follow the runner echo through the warehouse. Icarus will meet up with you on the other side. By then, you should be in the clear. If you can make it through that old place, time to see if the fabled Faith is all that she's made out to be. Like some smart mouth Icarus, she'll be fine. Oh, your B-link will calibrate as you go, Faith. Oh, shit. Здесь нужно балансировать. Но, кстати, вот смотрите, я сейчас ничего не нажимаю, но она при этом идет прямо. Так что, видимо, не всегда. Так, ладно. Про что я, собственно, хотел сказать. Я очень любил первую часть игры и очень жду вот как раз выхода второго. Черт. Очень жду очень сильно выхода второй части. Надеюсь, что она будет хороша. Пока она меня очень устраивает. Это самое начало, как я понимаю. Я сейчас не слушаю особо диалоги, если честно. И, ну, у меня нет желания их как бы слушать сильно, но... В любом случае, я доволен. Поэтому круто. Пока что мне все нравится. Идет такое легкое обучение... Так, видимо, лучше бежать. Почему мне кажется, что сейчас по мне будет стрелять, нет? Так. Все, конечно, хорошо, но... Дальше-то куда? Видимо, я должен был забраться на вот эту фигню. Но почему-то у меня это не получилось сделать. А, нет, вот тут лестница есть. Все, все проще, простите. Тормознул немножко. Ау. Для мягкой посадки удерживать Q. Я понял. Да пошел ты. На! Так, просто пробегаем в двери и радуемся жизни. Nice. I asked nicely, but he wouldn't step aside. And now they know you came this way. Like I had a choice. Sure, we need to clear out. Better take a different route to the Everdyne Tower. We'll split up again, keep them confused. Can you make it across to those pipes? Of course. Good. Your B-link should be calibrated by now and your runner's vision working. Just follow the red, and I'll meet you at the tower. Let's go. Так. Ага. Теперь здесь показывается вот такая фишка. Прикольно. Выдыщ. Еще. Я понял, да. Крутая штука. Воу! Как здесь все... Шустро-то, ёпросто-то. Что-то стало все намного быстрее, на очень много быстрее. Первой части такого я не припомню. Да, слишком близко. Чуть не свалилось вниз к фигам.
Не, кстати, прикольно. Мне нравится пока что очень даже. Так, удерживать спейс. Чтобы... Ауч. Я понял. Так. Окей, ладно, будем пробовать сейчас вспоминать, как здесь все-таки в это все играть дело. Ага, Ctrl все-таки работает, причем работает довольно хорошо. Пошел вон отсюда. Так, а почему сейчас не показали мне, к сожалению, как красиво выглядит наш персонаж со стороны? Можем вот так вот забраться, не? Да, можем, отлично. Чтобы не париться особо. Так, бежим, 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 бежим. Помню, в первой части было ускорение. Здесь его нету. Ну, по крайней мере, такого, как было в первой части. Отлично. Так. Надо было пробежать по стене и прыгнуть сюда, и пробежать еще раз. Но я что-то сделал криво, поэтому у меня нифига не получилось. Во. Вот так надо было это сделать. Удерживать, прыгнуть, удерживать, прыгнуть сюда, сделать прыжок сюда, замечательно. Нажать Ctrl, но все время забываешь об этом. Здесь, сюда, сюда, отлично. Здесь прыжок, опять наверх, так, бегом быстренько. Замечательно. Так, здесь опять аккуратно, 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 аккуратно. Она не падает. Замечательно. Прыжок. Надо запомнить, что надо по части юзать Ctrl, потому что он здесь работает очень хорошо. А без него здесь очень плохо. Who are you, anyway? When did you join the Cabal? About a year ago. Well, I grew up with them. So how about you cut me some damn You slack? Also got caught and caused a whole lot of trouble for Noah. You don't know what happened. I know enough. And I know that I'm faster and safer than you. Faith, are you at Orion yet? I'm here. It's a bit crowded with new guy and his ego. Knock it off, both of you. Look, we're out of options. The only way out is through the Everdyne Tower. With Kasek there, you're gonna have to fight them. Icarus, upload the combat mod to Faith's beamlink. All right, done. Good. Faith, use the mod to freshen up your fighting skills before you go on. I was hoping we wouldn't come to this, but looks like we don't have any choice. Don't worry, Noah. I can do it. I know you can. Bizim. Так. Круто. Так. А, ага. Creative. Vary your attacks. Or Kasek will anticipate you and strike back. Круто. Короче говоря, использовать по полной свою силу. Одного об двух, я понял. Так, короче, здесь даже прикольней стало. Все намного прикольней. Круто. Отлично. Короче говоря, нас обучают сейчас драке. И мы видим, что мы можем по-разному очень совершенно драться. Круто. Мне это прям нравится. Ага. Хорошо. Короче, нас учат запоминать это все дело. Why?
Ясно, понятно. Не, ё-моё. Круто, мне очень нравится. Прям классная тема. Может, как-нибудь разберусь теперь еще. Да уж куда я денусь, да? Действительно буду в порядке. Воу! Так. Тот момент, когда я немножко не так сделал, лоханулся, короче, и упал вниз. Нормально, да? Хотя должен был, короче, сделать вот так, смотрите. Нет, не так почему-то, не понял. Что я делаю не так? А, ну да. Вот это как надо было сделать. Прости, чувак, я не хотел. Вы же не сильно на меня злитесь, ребят, правильно? Так, ладно, пока применяем все то, чему нас только что учили. И надеемся на то, что будет... Хорошо. Да пошел ты. Так, нам сюда, видимо. Замечательно. Замечательно. Бежим дальше. А, это свои. Я уж разогрелся. А, нет, не свои. Ладно, бежим дальше. Надо будет пробегать сейчас опять вверх, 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 вверх. Ну и, соответственно, нам туда же надо. Больше-то некуда. Отлично. Да. Походу, ребята и правда натренированные. Надо будет с ними поаккуратней. По крайней мере, они смогут нам помешать. Использовать лифт. Ладно, пытаюсь добраться до вас, ребята. Так, ну, не знаю, мне, кстати, вот очень сильно нравится эта фишка. Классно сделано, очень понравилось, очень круто. И это только начало игры. И вот, собственно, Mirror's Edge, Catalyst. Класс. Я доволен, мне очень понравилось. Это очень классная игрушка будет. А если вот все то, что вот я сейчас видел, и еще что-нибудь крутое добавят, будет просто великолепно. Плюс хороший сюжет. Класс. Да я бы его поизучал бы. А знаете, что самое главное? А, то, что в этой игре, именно в этой, идет полностью, полноценно свободный режим перемещения по городу. И это очень круто, друзья мои. Я не знаю, это очень круто. Мне это очень нравится. Здесь, короче, можно будет абсолютно, по-моему, в любое место, ну, за исключением дорог, как бы, но по крышам мы можем абсолютно по всем путешествовать, насколько мне не изменяет память.
Так, я немножко не понял, что эта фигня дает. Круто. Пока что бежим, насколько я опять-таки могу судить. Мы не должны, короче, тормозить, если я правильно понял. Вот. Кто там? Вот у нас дверка наша. Так, ну мне куда-то туда. Вопрос такой в том, куда туда. Ага. Some runner got out of juvie today. I heard she's eager to run. She's been gone a long time. I also heard she's sorry. Maybe she learned something while she was away. Maybe. I'm so sorry. You look older. Yeah, screw you. Nice place you got here. Yeah. Mind if I stay a while? I was hoping you would. And about that run? Go talk to Birdman. He'll put you through your paces. New guy. Seems a bit uptight. Hey, Chris? Mm-hmm. Oh, he's a good kid. He runs better than anyone. Than anyone? Go talk to Birdman, and we'll see. I'll be here. Dogen sent me a greeting. Yeah. We'll deal with him in time. Right. Now go. Astound me. Знаете, что я скажу, друзья мои? Немножко вот напрягает как-то вот это ограничение в 30 FPS, как всегда в роликах. Если честно, как-то не очень круто. Ребята тут тренируются, я смотрю. Весело. А, что я хотел сказать, дорогие друзья. А, мне эта игра определенно нравится. Здесь можно определенно поразвлекаться, как-то побегать, попрыгать, что-то поделать. Это реально круто. Should be plenty to do out there. Да, надо будет что-нибудь поделать. В общем, ладно, давайте попробуем, посмотрим, что у нас здесь лежит. А, моя одежда. Наконец-то. О, да, мы теперь выглядим ровно так, как и должны были. Так, ну и тут мы изучаем различные фишки, видимо, телодвижения, которые мы будем изучать, что-то там делать. Unlock, beat'em up, где она у нас тут? Как return. Free running. А где она у нас? Ага, вот она. Glass City contain all important. Так, location. Короче, все важные локации в городе отмечаются.
И вот наш город, как бы, и мы можем полностью по этому городу путешествовать. Не правда ли это круто? Блин, реально круто. Ну что ж, нам нужно отправляться куда-то вдаль. Куда-то вот туда вот. Далеко-далеко в ту сторону. И... отправляться мы, собственно, можем прям-таки сейчас. Блин, это так круто. What do you want? Oh, just a look at you. While you're still in one piece. Dogen expects prompt payment, you know. And he'll get it. Yes. Yes, he will. Now run along. В общем, что я хочу сказать, дорогие друзья. Эта игра будет реально крутой. Я считаю, что она стоит того, чтобы в нее поиграть. Она будет реально крутой, такой же, как и первая часть. Особенно учитывая, если сюжет не изменится, и он будет примерно такой же, как была в первой части, а в первой он был реально классный. Ну, там особо не было сюжета, но там был, на самом деле, в чем плюс самой игры. Да, вы можете абсолютно рандомным способом для себя перемещаться, ровно так, как вы этого хотите. И это очень круто. Сейчас я попробую переместиться не тем способом, которым меня вели, да, и попробую обойти как-то по-другому. То есть вот мне вот сказали сразу пройти в бок. Ну, я думаю, что я попробую обойти как-то другой стороной. Как вы видите, здесь можно путешествовать абсолютно разными путями, абсолютно разные фишки находить какие-то. Это очень круто. А еще здесь будет кооператив, насколько мне не изменяет память, и можно будет погоняться с друзьями в интернете. Да, кстати, здесь, как вы видите, не подсвечиваются многие объекты, поэтому вам придется уже ориентироваться самому. Либо, скорее всего, будет какое-то умение, которое позволит вам ориентироваться по этим значением, и уже как-то находить объекты, которые будут подсвечиваться. Я думаю, что это как-то будет все-таки введено в игру. Вот, за нами здесь следит камера. Надо от камеры ныкаться. Так, давайте-ка вот сюда вот пройдемся. Что вот здесь, например, есть? Ничего здесь нет. Ну, можно было пройти снизу. В общем, дорогие мои друзья, к чему я клоню? Я думаю, что эта игра будет реально крутой. Я думаю, что свободное путешествие по городу — это очень круто. Я думаю, что... не знаю, много я думаю, но очень-очень много мыслей, очень много радости в том, что мне удалось протестировать данную игрушку прямо в момент ее бета-теста закрытого. Это очень классная штука, мне очень сильно понравилось. Я обязательно куплю игру, чего бы мне это ни стоило, естественно. Я не буду больше в игре вот так вот падать в самый-самый низ. Это больно, наверное, опасно и прочее подобное. В общем, что я хотел сказать. Эта игрушка получится реально классной. Очень-очень свободный, полноценный город сделали разработчики. Очень классный звук в игре, очень хорошее... ну, не знаю... мне, например, все, что вот я пока что вижу, мне очень нравится в стиле первой части. Это очень классно. То есть они выдержали стиль именно такой вот, что город, знаете, почти белый. Все примерно как там. Это мне очень сильно нравится, потому что мне очень нравилась первая часть. И вторая, собственно, пока что для меня является такой же классной. Мне здесь все нравится. Я не знаю, как вам еще, ребята, это рассказать, это объяснить, но мне здесь определенно все нравится. Я доволен. Я рад. Я сейчас чувствую маленьким ребенком, который хочет поиграться в эту игрушку больше и больше и больше. Но пока что у меня, кстати, ну, как бы у меня, да, будет до 26-го еще время поиграться. Так что я думаю, я этим займусь. Так, она так еще не умеет, видимо, прыгать, да? Ой. А почему он не разбежался, она? Ага, вот так. Так, раз. В первой части игры, если вы помните, вот такая фишечка была. Мы могли собирать пакетики, когда были вот такие вот значки. Вот он, пожалуйста, первый пакетик, первый секретик. По-моему, это даже то самое место, которое было в первой части игры. Нет, не то же самое все-таки. Но... тем не менее, это круто, это классно, мне нравится.
Мне очень нравится все, что здесь происходит. Я не буду дальше идти на миссию, естественно. Потому что зачем вам это надо? Ну, если захотите, попробуем постримить уже вот-вот. Если все будет хорошо, то на Твиче, либо на Good Game вы вскоре увидите стрим по этой игре. Ладно, в любом случае, ребятки, всем спасибо за внимание, дорогие мои друзья. С вами был, как всегда, Дезертир. Я надеюсь, вам понравилось. Всем спасибо и пока-пока. Вот такой вот замечательный город нам они построили.